Здравствуйте, подписчики. Я пошел сегодня в аптеку и начался ураган штормовой. Предупреждение МЧС не прислало. Вот обычно оно присылает. Вот когда не надо присылать, когда надо присылает. И у меня с собой оказалась камера, и я снял. Но до конца, до дома я не вытерпел. Как бы не я не вытерпел, а телефон мой не вытерпел. И камера, и аккумулятор, и все сдохло, короче. Я отошел немножечко, согрелся. Пошел сейчас снимать. Отошел до 100 метров от дома и в шерстяных варежках просто руки околели. Что смог, то и снял. Вот рекомендую посмотреть до конца. Потому что это ужасно. Идешь и даже дышать не можешь. Просто-напросто не можешь. Понимаете? Самые такие нарезки я вырезал, специально оставил. В городе Змеиногорске, в Алтайском крае это все произошло. Сейчас на данный момент, 14 февраля, это сейчас бушует. За окном гудит очень сильно. Так что это рекомендую я посмотреть. Интересно. Я мучился. Не зря же мучился, правильно же. Я думаю, лайки и комментарии вы оставите мне, подпишитесь. На YouTube-канале ракету жмите. Давайте продвинем не только именно срач, смотрите знаменитости, и давайте нормальный контент посмотрим, который в реальной жизни сейчас, в реальном времени происходит. 14 февраля уже вечер наступает. Я начал снимать, было светлее, а сейчас уже темно, и там вообще очень темно на улице, потому что сегодня ночью еще хуже будет, завтра вообще все заметет. Вот как к дому подходить, там уже 1,5 метра сугроб намело, потому что не чистим, потому что еще заметет. А завтра к утру, походу, если через окошко будем откапываться, естественно, я сниму, вам покажу, понимаете? Это нарезочки сейчас такие вам сделал специально для вас, для ютуба и рутуба, ну и по совместительству Дзен. Ну, Дзен я сильно не работаю, потому что не платят совсем. Ну, давайте, смотрите. Фух. Я не знаю, как туда пробраться, чтобы снять вам, показать, но как-нибудь я проберусь. Ужасно. Ураганище такое у нас. В Змеиногорске городе, Алтайский край происходит. Ужасно. Фух. Сейчас пришел с аптеки и решил что-то снимать дальше. Даже не знаю, что сказать. Спрятался, кто продавает, колючками бьет. Все лицо как иголка протекало.